Доброго здоровья вам, мои дорогие друзья и гости канала Ирина Огонек. С вами я, Ирина. И сегодня я хочу, так скажем, открыть новую рубрику «Лекари» или «Целители» на нашей кухне. И первый в этом списке, хотя у меня ранее были уже видео о куркуме, имбирь, ну, это, как говорится, было ранее. Сейчас вот хочу рассказать о всем известном, вернее, известной приправе, ну, известном, потому что это лавровый лист. Натолкнуло на это видео меня видео, которое я посмотрела в интернете. Это не реклама, это просто я показываю, о чем у нас идет речь. И сейчас, как обычно, со своей шпаргалочки я зачитаю его химический состав, полезные свойства, противопоказания. И в конечном итоге я расскажу о правильном применении лаврового листа. А вот я сказала, что натолкнула меня на съемку этого видео, которое я посмотрела у одной девчонки. Лавровый лист для похудения. Честно говорю, посмотрев это видео, я не только уже, я не знаю, у меня столько эмоций было. Это просто ужас. Почему? А посмотрите видео до конца, и вы узнаете. Итак, начнем. Я в шпаргалочку. Значит, химический состав лаврового листа богат элементами природного происхождения. На основе растения готовят отвары, настои, экстракты и добывают эфирное масло. Лавровый лист содержит фитостерин, линолол, эфирное масло, дубильные вещества, камфору и кислоты муравьиная, капроновая, масляная, лауриновая, уксусная. В состав входит много полезных соединений. Жиры, белки, углеводы, витамины группы А, В, 2, В9, В6, витамин С и витамин ПП. Макро- и микроэлементы: магний, фосфор, натрий, цинк, медь, селен, железо, марганец и калий. Ну вот за счет своего состава и свойств лаврушка одинаково популярна как в направлении кулинарии, так и в народной медицине. Ну, конечно, и фармацевтика лавровый лист не обошла стороной. Итак, давайте разберем полезные свойства и вред. Значит, к полезным свойствам относится то, что лавровый лист считается натуральным природным антисептиком, нормализует процесс кроветворения, успокаивает нервную систему, повышает иммунитет, выводит из организма шлаки, токсины, лишнюю жидкость, стабилизирует метаболические процессы, оказывает благоприятное влияние на эндокринную систему, оказывает обезболивающее действие, снимает спазмы и тонус гладкой мускулатуры, защищает от болезнетворных грибков и бактерий, помогает сгладить перепады настроения и выравнивает гормональный фон во время менструального цикла и при климаксе. Полезен для профилактики заболеваний мужской репродуктивной системы. Способствует усилению аппетита и хорошему пищеварению. И тут же говорят, что помогает расщеплению жировой ткани при ожирении. Это далеко не полный список лечебных свойств лаврового листа. Вот.
Приправа помогает в лечении и профилактике таких заболеваний, как артрозы и артриты, неврозы, простудные заболевания, стоматиты, повреждения связок, ушибы, диабет, нарушение менструального цикла, онкологические заболевания, облегчает течение туберкулеза. Ну и это далеко не все. Но при таком богатом составе полезных свойств у лаврового листа очень много противопоказаний. Самое первое – это период беременности. Ни в коем случае не вздумайте применять как лекарственное средство лавровый лист во время беременности, потому как это может вызвать кровотечение и угрозу выкидыша. Сразу скажу от себя то, что я прочитала полезные свойства, но я лавровый лист знаю во многих спектрах, и вот именно лавровый лист является первое очень сильным аллергеном. Всем, кто страдает аллергией, его нужно или очень аккуратно использовать, или вообще не применять. Даже в кулинарии 1-2 листочка на блюдо, не больше. И в самом конце приготовления, чтобы он дал аромат, но не дал все свои свойства. Вот. Значит, период грудного вскармливания. Период грудного вскармливания – это тоже очень серьезный период, потому что я сказала, что лавровый лист является аллергеном, и вы с молоком можете передать ребенку и развить у него аллергическую реакцию. Так что тоже очень будем аккуратными. Детям в возрасте до 3 лет тоже нежелательно применять лавровый лист, настойки для лечения. Пищевая аллергия в остром периоде. Но это то, что я сказала. Лавровый лист является сильнейшим аллергеном. Так что очень аккуратно применяем его даже как приправу. Индивидуальная непереносимость, ну это понятно. При запорах, потому что лавровый лист имеет свойство скреплять желудок. И поэтому при запорах его тоже не рекомендуют. Язвенная болезнь желудка, кишечника, двенадцатиперстной кишки. Ну, естественно, раз это аллерген и сильно действующий диуретик, при таких заболеваниях его применять нельзя. При любых хронических и острых недугах не стоит применять бездумно лавровый лист в пищу и в медицинских целях. Необходимо проконсультироваться с врачом. Ну, это мы должны были обязаны сказать. Но вот я, готовя эту шпаргалку, я нигде не увидела противопоказания при мочекаменной болезни, при почечной недостаточности, при желчекаменной болезни. Вот тут вот я вам скажу, если у вас есть эти болезни, от лаврового листа, как от лекаря, как от целителя, категорически отказываемся. Потому что лавровый лист сильнейший диуретик, и он может уложить вас на больничную койку, если не на операционный стол. Если песочек, мелкий песочек, да, оно выведет. А вот если будут камни, лавровый лист обязательно спровоцирует их вывод, их движение. И хорошо, если это пройдет, как говорится, болезненно, но все-таки с положительным результатом. А если они закроют мочетоки, и все, и вы на операционном столе. Так что вот такие вот противопоказания
у нас стоят именно вот по этим болезням. И еще самое главное, то, что девчонки применяют лавровый лист как диуретик, как мочегонное средство для похудения. Девочки мои, красотулечки мои, да никогда в жизни вы не похудаете на диуретиках. Это не только лавровый лист, это таблетки, это микстуры, это травы. Ни один диуретик не даст вам похудать. Вы на время выведите воду из организма, так как наш организм полностью на 80% состоит из жидкости, вы выведите воду, эту жидкость из организма благодаря мочегонному свойству. И в течение 3 дней вы можете потерять 1-2, а некоторые умудряются и до 5 килограмм. Девочки, вы задумались, что это такое? Вы добиваетесь обезваживания своего организма. Нет, я понимаю, да, если единичный случай, вот вам надо завтра быть, вернее, там через 3 дня быть на каком-то мероприятии, и вы должны быть вау, как стройной. Пропили диуретики, и, пожалуйста, пару килограмм с вас слетело. Но, родные, подумайте о последствиях. Значит, в этом видео было рассказано, вот, которое меня возмутило, было рассказано девчонкой, как она худеет при помощи лаврового листа. Она сказала, что она берет пачку лаврового листа 20 грамм, заливает литром воды, кипятит в течение 5 минут, потом переливает эту жидкость в термос, настаивает сутки и потом пьет по 50 грамм 3 раза в день. Это не то, что я не знаю, как эта девчонка до сих пор не на медицинской койке. И факт в том, что у видео больше 1 миллиона просмотров. Сколько девчонок, женщин, старающихся привести свое тело в порядок, держать себя стройными, могли применить этот рецепт. Вот я оставлю 2 рецепта лаврового листа для исцеления. Первый рецепт – это именно как мочегонка. Это, так скажем, крепкий отвар. Там берется 5 грамм лаврового листа на 300 миллилитров воды. Кипятится 5 минут, пока все было у нее, кроме количества лаврового листа, все сказано верно. И настаивается можно в термосе, можно просто в стеклянной посуде. Кстати, кипятить лучше в банке на паровой бане. Накрыть это все теплым покрывалом и дать настояться ночь. Утром начать применять, но только в том случае, если вы никуда не собираетесь выйти из дома, мелкими глотками в течение дня. Что значит выпить? 50 миллилитров и мелкий глоточек. Я еще раз повторюсь. Лавровый лист – сильнейший диуретик. И при этом же он сильнейший аллерген. Не вредите своему здоровью. Если вы действительно хотите применить лавровый лист как диуретик, я вам сказала, 5 грамм листа на 300 миллилитров воды, 5 минут кипятим в стеклянной банке на паровой бане, настаиваем ночь и утром принимаем
в течение дня мелкими глотками. Не более 3 дней. Если нужно будет курс повторить, повторяйте только через неделю. Ну и скажу еще один рецепт для таких вот, для поддержания здоровья, укрепления иммунитета, ну и всяких недугов, чтобы с ними. Вот здесь пропорции идут совсем маленькие. Это 5 крупных листов лавровых, ну, такого вот размера, да, на пол-литра воды. Опять же, кипятим 5 минут на паровой бане. Накрываем, даем настояться час. И принимаем по чайной ложке 3 раза в день. Можно начать даже с половинки чайной ложки, потому что мочегонный эффект у вас обязательно пойдет. Вот такие вот 2 рецепта. Это настой для употребления как лекарственный препарат и настой вернее, отвары. Это не настои, а отвары для мочегонного действия. Ну и сейчас немножечко, так сказать, расскажу именно о применении. Вот лавровый лист хорошо помогает при простудах. Можно просто заварить лавровый лист в чистой воде и сделать ингаляцию. Очень хорошо помогает. Сожженный лавровый лист хорошо освежает воздух. Ну, конечно, сразу гарь листочков пойдет. Но когда это все уходит, он убирает устоявшиеся застойные неприятные запахи. Также лавровый лист может освежить ваш запах изо рта. Вы просто берете листочек, ложите на минутку, берете его в рот, рассасываете, но старайтесь, слюну можно сглотнуть, но не разжевывать листок и ни в коем случае его не глотать, потому как лавровый лист очень жесткий и клейкий. Он может пристать у вас и во рту, под небо, и в гортани, и в желудке. И вот если лавровый лист приклеится к стеночкам желудка или гортани, вот тут уже без медицинской помощи не обойтись, потому как никакое средство не поможет вам его просто отклеить, а под ним начнут образовываться язвочки. Так что если вы хотите освежить свое дыхание, значит, просто берем лавровый листик на 30-60 секунд, его рассасываем и убираем изо рта. Ну, вот такие вот полезности за лавровый лист я вам рассказала. Можно еще много рассказывать. Вот. Но время, как говорится, съемки очень затягивается. Еще раз хочу просить. Девчонки, не старайтесь пытаться похудеть при помощи диуретиков. Не только при помощи лаврового листа. Даже медицинские препараты, диуретики ни в коем случае не помогут сбросить вам вес, а доведут ваш организм до обезваживания. И если есть какие-то проблемы, они просто вас могут уложить на больничную койку. Так что, мои дорогие, будем здоровы. Желаю всем здоровья и молодости. А я с вами прощаюсь до следующего видео. Ваша Ирина. Пока-пока.